14 минута, 11:26, 11:13, 10:81, 11:46. 11:08. 11:08, 10:94. Блин, ну там дети куча, и это, Егор, сгоняй вон туда, выбеги. Хорошо. Пятое место пока. Ким байел би? Ой, байел тияқта жүреді. Дағы ким келелек бізде? Амина. Нурадил. Аз бияққа чүкіп кеткен Нурадил. Вот мы уже второй год занимаемся, участвуем в турнирах по международным соревнованиям по спортивному ориентированию. Спасибо организаторам, что организовали такой вид спорта в разных локациях. Хотел бы пожелать организаторов, судей, чтобы дальше они развивались и развивался этот вид спорта. В эти 3 дня проходил международные соревнования «Восточный ветер» уже второй год подряд. У нас было 3 дистанции. Была новая программа «Спринт на выбывание», очень интересная, сложная в организации, но на самом деле было интересно детям, вообще участникам, всем понравилось. И Азотова 1. Я надеюсь, что я в ударениях нигде не ошибся. Если я где-то не прав, скажите мне об этом сейчас. Я обучаюсь в клубе «Надежда» уже более 7 лет. Спортивное ориентирование – это очень интересный спорт, который заключает в собой бег по местности с помощью карты. И с помощью карты нужно находить специальные КП. Участников было около 120 человек в общем. 3 страны. Это был Казахстан, Кыргызстан и Россия. 3, 2, 1, старт! Это вид спорта, который сочетает в себе развитие как физических, так и интеллектуальных качеств. Здесь не нужно не просто бежать, но еще и думать, прокладывать себе маршрут. Не просто маршрут, а еще и оптимальный маршрут. И тот, кто сделает это быстро, тот, кто быстро думает и плюс еще быстро бегает, конечно, тот же побеждает. И еще этот спорт развивает скорость мышления, скорость принятия мышления. Он развивает множество компетенций для подрастающего поколения. Это и стремление к саморазвитию, и спорт, конечно же. Какая ваша роль в данный... Щитка? Подожди чуть-чуть. Какая ваша роль в данный момент? Охранник щитки. Никого не подпускаю. Сегодня у нас проходит спринт на выбывание, и в каждой из дистанций есть 3 этапа. Квалификация. Бегут все поголовно. Дальше, кто прошел на 250% от времени лидера, то есть это не хуже, чем в 2,5 раза хуже, чем лидер. И все такие ребята проходят в полуфинал. В полуфинале мы делим их на 3 равных примерно группы, и эти группы, каждая бегут они одновременно. Дистанции у них немножко разные, поэтому тот, кто бегает хвостиком друг за другом, здесь вылетит, потому что есть небольшая разница между дистанциями. Каждая полуфинальная группа делится пополам. Верхняя половина выходит в финал. И вот со всех 3 забегов мы собираем эти 3 половинки, и эти половинки участвуют в финальном забеге все вместе. То есть в финал бежит вся группа, все вышедшие спортсмены, сильнейшие за первые 2 забега. Вот такая вот история. Потом с 3 на 4 тоже больше перегон. Ну так надо смотреть карту. Ну вот карту смотреть. Я планировал. Вот так КПшка, она вроде бы отка, но нужно чуть-чуть в кустах прячется, короче. Масштаб надо смотреть. Во-первых, планировал не я, а во-вторых, это нормально. Я знаю. 10:59. Вы узнаете, кто прошел в полуфинал. Судя по всему, проходят почти все. В 11:45 начнется полуфинал. В
Еще раз, ваш следующий забег начнется после 11:45 в соответствии с таблицей вот там, на дереве, где написано расписание полуфиналов. Возьмите вот черновики. Самоклейка есть у вас? Я не брался. Да, там скотч бумажный есть в какой-то коробке. А маркер в боксе? Там у меня лежит синий, толстый. Меня зовут Искитова Кинай, я в группе В16. Сейчас мы бежим в парке Молодежном. Сегодня был у нас нокаут-спринт. Дистанция была, в принципе, легкая, но вызвала у меня некоторые осложнения, так как я взяла не тот КП, но все-таки прошла дистанцию. Сегодня был нокаут-спринт. Он состоял из 3 этапов. Первый этап – это квалификация. Второй этап – это полуфинал. И третий этап – финал. Все, уходим. Эта дистанция, она по запутанию будет. Тут очень много контрольных пунктов, то есть можно очень легко, а запутаться можно, они тут считать, самое главное, это сверять надо с легендой. Вот. Сегодняшнее, расстояние меньше, бежать надо быстрее, думать быстрее, ориентироваться быстрее. Вчера все было, поспокойнее, но единственное, конечно, вчера по холмам, то есть это сложно, потому что горный бег. Вот, но можно было немножко подумать. Я бегаю в женской элите. Вот, сегодня пока результат еще не узнали. Узнаем, посмотрим, прошли мы полуфинал или не прошли. Очень интересно, что будет дальше. У нас слотков столько нет. Одну так поставишь или мне в руки дашь? Ё-моё, они ж... Это какой? Это В16? Забирай все карты по-новому. Не перепутай это или это делай. Так, сейчас. 10 секунд готовности. 5, 3, внимание, старт! Старт! 21 группа. Старт! Один, старт! Один, старт! Удачки. Наконец-то закончили. Девочки, вот это ограждение! Это не такое. Ничего страшного, она единственная тут. Да. Не, подождите. Это так надо. Мои личные извинения за вот эти вот очереди, это было вызвано исключительно кражей 3 КП и необходимостью пересчитывать дистанции вручную. Место приглашается Сюиналиева Гулбагыр. Единственная команда, которая суммарно набирает более 1000 очков. Собственно, Акылбек Нуралиевич, я думаю, что вы понимаете, что это у нас просто по количеству занятых призовых мест. Спасибо вам огромное, что вводите всех этих ребят. Спасибо за вклад в наш спорт и в их спортивное будущее. Лично от меня низкий поклон. Спасибо вам. Мне лично очень приятно, что победитель приехал к нам из Казахстана. Вперед, желаю удачи, не забудьте нажать на старт. Старт, нажми! Старт!